один человек, по сути, вел страну не туда, в тупик. Они это признали и сказали, что нет, теперь не будет. Будет коллегиальное правление. Единственный случай в истории, когда коррупция помогла развиться стране. А права человека Китая? Права человека Китай сам критикует другие страны, международные организации, что у него достаточно много проблем с правами человека. Это уйгурский вопрос, тибетский вопрос. Границы для инвесторов, приходите, стройте, только пусть работают таджики. Могут, почему нет? Если вы уходите с нашего рынка, это все остается нам. Почему нет? Готовы ли, например, таджики работать так же, пахать, как китайцы? Они очень трудолюбивый народ. Всем привет! Подкаст студии Академии Трех Медведей представляет цикл передач «История мировой экономики». А помогать нам в этом будет наш друг, наш коллега Азиз Тимуров. Азиз Тимуров, приветствую вас. Приветствую. Для тех, кто не знает, Азиз Тимуров – это руководитель Центра свободного рынка Таджикистана. И сразу у меня первый вопрос. Свободный рынок от кого? Вообще такое понятие «свободный рынок» используется в экономике. Подразумевается, что это прежде всего рыночная экономика, которая не ограничена каким-то вмешательством, в идеале не ограничена. Разумеется, в жизни ни одной экономики такого нет. От вмешательства государства, от вмешательства и от других мер, которые административных в основном, которые могут мешать эффективной работе рынка. Это называется свободный рынок. Я, как организатор и руководитель этой организации свободного рынка, занимаюсь в Таджикистане тем, что распространяю идеи свободного рынка, являюсь в меньшинстве, потому что мало людей об этом знают, и до сих пор многие люди считают, что те проблемы, которые мы имеем сейчас в экономике, связаны с тем, что или на них не обращают внимания, или плохо регулируют, или о них забыли. Я же считаю, я придерживаюсь другого мнения, что свободный рынок – это ситуация, когда люди делают в рамках определенного правила игры, преследуют свои цели, достигают успеха в этом и каким-то образом, косвенным образом, разумеется, приносят пользу и окружающим. Вот если я смог тебе пояснить, что такое свободный рынок, то есть это рынок без административного вмешательства или минимального вмешательства в рыночные процессы. Да, вот так. Непонятно. Очень непонятно. Тремя словами, чем вы занимаетесь? Я занимаюсь тем, что посредством различных форматов, в том числе и сейчас начал подкаст, это различные форматы, например, как дебаты или какие-то открытые лекции. Я говорю об экономике, об экономической политике, о различных темах, которые касаются экономики, и я всегда затрагиваю и Таджикистан, потому что я здесь живу, и моим слушателям или моим участникам, которые приходят на мои открытые лекции или клубы свободного рынка, о которых я говорю, хотят узнать что-то новое с точки зрения либеральной или идей свободного рынка, идей, мыслей об экономике и так далее. То есть просветительской деятельностью. Верно. Я считаю, просветительская деятельность – это основная моя работа. Я не коучер. Я не коучер. То есть то, что я занимаюсь, не будет полезно людям, которые делают бизнес, которые менеджеры и так далее. Я создаю какой-то информационный фон, создаю позитивный образ, например, бизнеса, предпринимателей. Говорю, что высокие налоги – это плохо, говорю, низкие налоги – это хорошо, вмешательство – это не совсем хорошо, или нужно обдуманное вмешательство со стороны, например, регулирующих органов или государства в рыночные процессы. Это может быть любые процессы – ценообразование, налоги, какое-то регулирование, лицензирование. Вот это все, то, что мешает, например, создавать сделку, например. Это называется вмешательство или регулирование. Иногда бывает, что цена вмешательства очень дорога. Лучше этого не было. И я говорю со своей точки зрения. Разумеется, я ожидаю и противоположную точку зрения, которых большинство. Говорить свое мнение, отстаивать его и так далее. То есть я готов к дискуссии. Моя работа – создавать дискуссионную площадку, высказывать свое мнение определенных вопросах экономики, экономической политики, то, что в стране происходит,
Ну, со своей позиции. Я всем говорю, что, например, моя позиция такая либертарианская, либеральная. То есть либертарианская – это когда меньше вмешательства, больше свободы в бизнесе, в экономике. Нужно поставить меньше налогов. Такими словами, потому что для простых обывателей либертарианство – это свобода всего. Разрешение на все, особенно после это не совсем так. Но такой был поднят вопрос. Да. Но сегодняшняя тема, я думаю, она очень актуальна. Мы хотим поговорить о Китае, об этом экономическом чуде, как его называют. Или же это мыльный пузырь. Просто в 3 словах, буквально на пальцах разобрать, как Китай начал свой путь, как он пошел дальше и как сейчас он вырос до такой степени, что его уже воспринимают как сверхдержаву. Хотя буквально 40 лет назад это была голодная страна, где умирало много людей просто от голода. Верно. Вот. Я считал, что первая тема о Китае была бы очень интересна. Во-первых, мы соседствуем с Китаем. Китай наш главный торговый, вообще инвестиционный партнер. Очень то, что происходит сейчас в Китае, и отношения между Таджикистаном и Китаем на всех уровнях интересует таджикистанцев. Некоторые относятся к той активности, которую проявляет сейчас Китай, и вообще к Таджикистану и к Центральной Азии. Некоторых беспокоит. Некоторые называют это усилением, ростом какой-то зависимости. То есть некоторые учат китайский язык, считают, что это перспективно. То есть во всяком случае Китай это номер один сейчас в обсуждениях в медиа, в среди экспертной среде, среди даже обычных обывателей, таксистов или на базаре. Разумеется, каждый говорит о своем, о бизнесе, о политике, образовании, все что угодно, но сейчас Китай стал создателем новостей, которых волнует не только Таджикистан, но и весь мир, например. Ну, об этом мы сейчас обо всем поговорим. Постараемся, конечно, досконально, хотя и времени мало, но все-таки мы с тобой начали спор до подкаста на тему экономической либерализации Китая. То есть ты говорил, что Китай довольно экономически либерализирован. Вот, я выговорил это слово. И может ли это привести... Экономически свободен. Да, и может ли эта либерализация экономики привести к политической? И я четко отстаивал, с матом здесь я этого не могу, что я не вижу никакой либерализации в Китае, ни в чем. Верно. Вообще считается по теории, что там, где идет экономический прогресс, который связан именно с либеральной политикой, например, предоставить больше возможностей для бизнеса, меньше налогов, меньше ограничений, экономическое благосостояние ведет к свободам и политическим, и гражданским. Теория показана, есть разные страны, например, как Чили, например, Южная Корея и другие азиатские, южноамериканские страны, которые сначала разбогатели, потом стали более свободными, потому что им дали свободу экономическую. Ребята, зарабатывайте так, как вы можете. Вам это позволено. Но интерес Китая интересен тем, что хотя уже 40 лет идет реформа, и мы видим, что эти реформы привели к резкому скачку потребления, резкому скачку благосостояния самих китайцев, ну и тех, кто как-то связан с этой экономикой, ну и резкому росту политического влияния. Но, как мы видим, внутри самой страны она до сих пор официально считается коммунистической страной, социалистического направления. Мы не можем назвать ее, и сами китайцы не называют ее капиталистической рыночной страной, хотя уже в течение 40 лет тем, что они занимались, они строили рыночную экономику. То есть есть даже молодые современные китайцы, которые, например, учились за границей, знают английский язык, но, например, вступают в коммунистическую партию. Но почему нельзя назвать сейчас ее коммунистической? Коммунизм же не зацикливался на определенных постулатах. Может, это развитый коммунизм? Можно так сказать. СССР не дошел просто до этой стадии. Да. Я думаю, что китайцы тоже поняли, что они дойдут. Они оставили вывеску
коммунистическая партия, бренд сохранился, но по сути то, что они делали, это не коммунизм. То есть партия, как руководящий орган всей политики, экономической в том числе, он сохранился. И бренд за ней тоже сохранился. Мы как бы со стороны думаем, что раз это коммунистическая партия, тогда совсем коммунисты. Даже вот эти самые, если вы спросите, например, читали ли вы Маркса, многие китайцы не читали его. Многие, например, классические коммунистические трактаты, если назовем так тексты, они неизвестны для даже партийцев, потому что в их понимании коммунизм довольно своеобразен, китайский коммунизм. Мне кажется, Маркса и в Советском Союзе не совсем правильно понимали. Да, это другой вопрос, потому что мало людей читало. Хотя я помню, например, своим родителям и там старшему поколению, они была история КПСС, история марксистско-ленинской философии, они как студенты обязаны были это конспектировать, чтобы сдать экзамен. То есть это уже они то поколение, которое выросло. А если мы возьмем основу, когда только коммунизм появился, вся вот эта революция, они же, грубо говоря, были просто бандиты, как для меня. Я не скажу, что они бандиты, они были идейные люди, которые хотели, мне кажется, сделать определенный эксперимент и сделать жизнь лучше. Потому что это, по сути, революционеры, по сути, идеалисты. Но вот Мао тоже так хотел сделать. Да. Привел к 30 миллионам погибших людей от голода, правильно? Пока Верно. не появился вот этот вот самый долгожданный неоспаситель Дэн Сяопин, Да. который решил из социализма построить рыночную экономику, правильно? Понимаю? Верно. Но верно подметил, потому что Мао, тоже будучи идеалистом, хотел то же самое, что и благосостояние и счастье для своей страны. Во всяком случае, это говорил и говорил. Он считал, что ту идею, в которую он верит, благодаря которой он победил, пришел к власти, сможет помочь осчастливить людей. И он делал много интересных экспериментов, которые закончились довольно плачевно. Например, политика большого скачка, когда он хотел резко аграрный Китай сделать индустриальным. И он заставлял каждую, например, китайскую семью, каждого китайца плавить металл. Мы можем представить, что когда люди, фермеры, не заняты на работе, не заняты на полях, не выращивают рис или пшеницу, а выплавляют кустарно низкокачественную сталь, а это все гниет, все не собирается, мы можем знать, это одна из причин, почему, например, возник голод, страшный голод, который Мао хотел сделать Китай индустриальным. То есть он хотел быстро увеличить производство стали, потому что считалось, что сталь, машины и так далее – это те вещи, которые выдвинут страну вперед, сделать ее более… Ну, как, например, и в Советском Союзе период коллективизации. Они тратили зерно, изымали зерно, скажем так, у людей, чтобы покупать за границей, например, машины и другие вещи, чтобы ускорить, форсировать индустриализацию, потому что считали… Я про это и говорю. То же самая система была, что у Ленина. То есть они пришли к власти, они продавали зерно, народ в России умирал точно так же с голоду. Да, это назывался Голодомор, и до сих пор это то есть и Мао, в принципе, делал все то же самое, наступая на те же самые грабли. Однако, как Китай пришел к рыночной экономике? Что именно вот это вот внес наш великий друг Дэн? Китайцы по своей сути, насколько я знаю, и насколько, например, возможно, это мой стереотип, люди довольно прагматичны, и они довольно прагматичны во многих вещах. И когда они набили шишки во-первых, они поняли, что вот власть, которая имел сосредоточиться в своих руках Мао, не должно быть так, потому что один человек, по сути, вел страну не туда, в тупик. Они это признали и сказали, что нет, теперь не будет коллегиальное правление, и до сих пор оно существует, когда человек меняется каждые 10 лет. Так происходит сейчас. Хотя в последнее время, например, Си Цзиньпин, нынешний лидер Китая, председатель КНР, пытается сосредоточить больше власти, считает, что Китаю нужен новый рывок. Все вот нынешние партийцы, все нынешние руководители Китая, они были молодыми в то время, они знали, многие страдали, многие, например, сидели из-за и культурной революции, из-за других политических экспериментов, например, предыдущей власти.
Они не хотят этого. И другая причина. Они видели резкий разрыв своей страны. Они верили в социализм. Они считали, что они флагман новой, лучшей, успешной идеи, которая приведет людей и человечество после какой-то лучшей жизни. Они видели, что даже соседи, например, Япония, Корея, даже Тайвань, которые они считают своей территорией, живут лучше, питаются лучше, производят больше. То есть по всем пунктам капиталистический строй даже наглядно показывает свои явные преимущества. Они не могли, разумеется, показать, что, ребята, мы ошиблись, давайте строить капитализм. Они сказали, мы немного адаптируем, сделаем его... Откроем всему миру. Они открылись всему миру. Они сказали, ребята, инвесторам, другим странам, можете приходить и работать у нас. И они начали, например, если, например, посмотришь на карту Китая, то они очень осторожно, они очень боялись. Может, они были довольно идеалистами, даже фанатиками, считали, не будет ли это предательством идей Мао, не будет ли это предательством идей коммунизма, если мы пригласим тех людей, которые мы, например, в средствах массовой информации, со школьниками не говорили, что они кровопийцы, они эксплуататоры и так далее, и их же пригласим, чтобы они работали и эксплуатировали, в кавычках, например, китайских рабочих. Если посмотришь на карту, например, вопрос Китая... вопрос был не в эксплуатации. Они же сказали, ребят, вы приезжайте, давайте нам технологии. Мы все колхозники после Мао остались, мы рис выращивали. Да. А нам нужны знания, нужны технологии. Приезжайте, стройтесь, но одно условие. Сырье мы добываем здесь. Работает наша сила. И, по-моему, это был очень хитрый ход, потому что сила была дешевая на тот момент. Никто не считался с правами рабочих в того периода, правильно? Я не скажу так, потому что вообще-то Китай, это, как они себя позиционировали, и до сих пор это страна рабочих крестьян. Это как бы пролетарская идеология или пролетарское видение развития. Они не могли бы так сказать, потому что они думали, ставили на первый план интересы рабочего класса. Хотя, возможно, и это и подразумевалось. Не уверен. Ну, как ни назови, в общем, итог был такой, что все туда хлынули, инвесторы, правильно? Постепенно, не сразу. Да. Опять же, они хлынули из-за дешевой рабочей силы. Одно из преимуществ Китая первых периодов реформ, да. Но получается, все портовые города стали сразу расти быстро. Очень быстро, потому что они предоставили... Практически они создавали даже огромные вот эти свои провинции, это провинции называются, или крупные города, как свободные экономические зоны. Отсюда начались эти эксперименты. Давайте посмотрим, как будет в Шанхае, как, например, будет в Шандуне или там Гуанчжоу рядом с... И у них был еще пример, Гонконг, который был прям через реку. Они смотрели, что населена китайцами, капиталистическая страна, которая когда-то была их территорией, ну а сейчас они опять возвращают ее юридически. Они живут лучше, у них классные дома, потребление лучше идет. И поэтому давайте мы будем вот по ту сторону начали строить. Из обычной рыбацкой деревушки превратился в мегаполис. То есть из коллективизации коммун они превратились в семейные подряды. Да, потому что нужно понимать в виду, что иметь в виду, что даже во время, например, жестких репрессий, или даже не репрессий, когда запрещалось, например, заниматься бизнесом, назовем это так, люди старались, например, излишек, если они, например, фермы, излишек своего риса продавать по рыночной цене. Всегда цена была две цены. Установлена, фиксирована цена, как в любой социалистическом строе, и рыночная цена. По сути, это цена черного рынка, можно назвать. Вообще, цена на черном рынке, это означает, что реальная рыночная цена. Всегда нужно иметь в виду. И поэтому они... шло как бы... Вообще, если смотреть реформы, то шли с двух сторон. Снизу вверх и сверху вниз. Люди понимали, что другим способом выжить не получится. Они занимались каким-то мелким бизнесом, что-то делали в городах. На селе излишек выращивали. И было несколько экспериментов в начале реформ, когда они позволяли, разрешали, то есть не преследовали фермеров, не преследовали вот эти коммуны или колхозы, назовем их так. То есть они сказали, занимайтесь, мы даем вам свободу выращивать то, что вы хотите. Производительность труда, урожайность выросла во много раз.
И они были удивлены сами, например, руководители Китая, почему так, почему, например, те фабрики, мегафабрики или мегаколхозы, которые мы как покровительствуем, они так убыточные, а вот эти мелкие, по сути, вот эти мелкие фермы и превратились в крупные фирмы, которые до сих пор имеются сейчас. Так и есть, потому что все государственные учреждения стали потихонечку загнивать, можно так сказать. Они показали свою неэффективность, и поэтому дали, например, даже сами руководители заводов, фабрик понимали, что их просто они не могли, или они делали это незаконно, например, свою деятельность тайно, и это было очень рискованно, они могли сесть в тюрьму или лишиться работы, или и так далее. Но, тем не менее, они понимали, и правительство, политбюро или там Компартия Китая, Пекин разрешил им, можно назвать как на хозрасчете, то есть, или как дать свободу производить то, что сейчас наиболее востребовано, а рынок, то есть люди, которые знают, например, на местах, тогда Китай был довольно децентрализован экономически. То есть Мао специально построил страну таким образом, что если какая-то проблема возникнет, она не возникнет во всей стране. Но децентрализация привела к тому, что не было коммуникации между предприятиями в различных областях. Каждый занимался, например, кому какое-то предприятие нужен какой-то металл, сырье или что-то другое. И это было очень трудно с точки зрения, например, бюрократии запросить из другой провинции или из другого металл, сырье или рабочую силу, например. Так как это позволяли, дали возможность для Компартия разрешила сначала мелким фирмам, мелким предприятиям, но также это был очевидно успех этих мелких фирм, и они давали уже крупным. Мы разрешаем вам работать, скажем так, на рыночных условиях, хотя она так не называлась. Вот тут я считаю, что это единственный случай в истории, когда коррупция помогла развиться стране. Потому что большинство... А что такое коррупция, ну, смотрите, на твой взгляд? Вот, как происходило. Говоришь, да, то, что им была трудная коммуникация с другими регионами, правильно? Да. Когда была вот эта вот введена рыночная экономика, все реформы, большинство чиновников ушли в бизнес. Им разрешили уйти в бизнес. Да. И, грубо говоря, есть семья рыбаков, ну, там, не знаю, текстильщиков. Они шьют носки 100 лет, но у них нет грамотного руководителя, чтобы пойти дальше. Они берут этого чиновника, просят стать руководителем, пусть номинально. Почему? Потому что у него остались связи. И благодаря вот этим связям, что и является все-таки коррупцией, правильно? Там договорился, тут договорился. Это не коррупция. С точки зрения китайца нет. Но если с точки зрения нас тоже, мы все-таки тоже немного азиатская страна, центральноазиатская. С точки зрения связи это какой-то ресурс, который, разумеется, например, это можно считать, если мы используем связи, мы используем определенные преимущества, это можно считать отчасти какой-то коррупция. Но, например, в традиции китайской, она называется гуанси. Связи — это хорошо. Я тебе делаю что-то и ожидаю от тебя, чтобы ты мне помог в дальнейшем. Учитывая, например, их патриархальность, коллективизм, они любят семью, у них конфуцианские ценности, несмотря на, например, что Мао хотел вытравить эти как бы традиционные, отжившие, на его взгляд, китайские ценности, они всегда ставили семью, поэтому семейный бизнес развивался в первую очередь. И вот гуанси, я сказал, то есть связи, до сих пор существуют. Красные конверты, подношения, обильное возлияние. Это считается на данный момент коррупция, это преследуется. Но... По-нашему, скажем, урмати, да? Да. Отблагодарить. Но это... Не коррупция, а благодарство. Да, верно. Это часть их культуры. Я считаю, что одной из причин, в том числе и в Таджикистане, почему мы не можем искоренить коррупцию, потому что это часть нашей культуры. Очень трудно разграничить то, что определенная... Служба, дружба. Да, очень трудно личное от делового. Вообще во многих восточных странах, например, или в традиционных странах, очень трудно определить. Если ты, например, обидел человека на работе, то ты считаешь, что ты обидел его полностью. И даже в личных отношениях. Коли мы уже дошли до Таджикистана. Про Таджикистан, в принципе, Китай не знал
практически ничего. Единственное, вот путешественники ходили по хребтам тяньшанским. Это когда было? Ну, это вообще давно было. И когда вот, они же назвали Помило, подножие смерти. Одно из названий, да. Одной из версий. Еще и назвали наши горы луковой страной. Потому что... Луковой? Луковой, да. Почему? Тогда максимально много рос анзур. Лук, горный лук. Да, горный лук, и они назвали луковыми горами. То есть тоже было, я не помню, как по-китайски это звучало, но это тоже интересный факт. Ну вот и как Китай за такое короткое время стал для нас, наверное, самым главным партнером и инвестором в нашей стране, потому что сейчас куда ни глянь, они прям везде. Как так случилось? Это интересный вопрос, во-первых, не только для Таджикистана, но и для всего мира, но большей части для Центральной Азии, потому что мы граничим с Китаем, и Китай рассматривает Центральную Азию, в общем, регион, в том числе и Таджикистан как часть Центральной Азии, в поле своих интересов. Даже есть несколько проектов, которые звучат довольно интересно. Один пояс, один путь, например. Раньше он назывался «Шелковый путь», сейчас называется «Сообщество общей судьбы». То есть это несколько проектов, которые проводит правительство Китая или Компартия Китая. Цель... правительство, там от коммунизма только флаг остался. От коммунизма много что осталось. Вывеска коммунистическая до сих пор. Суть может быть даже китайская. Китайский коммунизм – это больше китайский, чем коммунизм. Наш основной партнер, если посмотрим, некоторое время была Россия, и некоторые, например, центральноазиатские или страны дальнего зарубежья. Но учитывая малость таджикской экономики, мы не могли, например, предложить большее. И для инвесторов внешних мы также были мало интересны, учитывая, что у нас до сих пор есть определенные проблемы, которые мешают большому потоку инвесторов, инвестиций в Таджикистан. Например, по индексу деловой активности, по индексу восприятия коррупции. Много есть показателей, почему инвестор не захочет вложить деньги. И мы на этом работаем, об этом говорится с каждой трибуны, но это делается медленнее. Есть причины, нужно подумать, почему так. Почему, например, вдруг Китай стал партнером номер один, оттеснив Россию, например? Здесь несколько причин. Во-первых, это было интересно Китаю, и он это предлагал. Он предлагал довольно заманчивые условия, заманчивые инвестиции, некондициональные. То есть он не требует каких-то, в основном, политических условий. Почему, например, мало инвесторов с ЕС, США или из других стран, западных или демократических стран? Потому что они требуют каких-то условий. Мы даем вам деньги, вы делаете что-то в неэкономической сфере. Например, по правам человека, реформируйте, например, какую-то другую часть, делайте страну более демократичной, прозрачной и так далее. То есть вы должны измениться в лучшую сторону. Китай не был заинтересован в таких вещах. Он считал, что это внутреннее дело каждой страны, и он всегда об этом говорит. Для него были всегда важны деньги, прибыль, доход, плюс какие-то еще соображения, которые он может воспользоваться в будущем. А права человека Китая? Права человека Китай критикует другие страны, международные организации, что у него достаточно много проблем с правами человека. Это уйгурский вопрос, тибетский вопрос, там еще другие вопросы. Поэтому это было интересно с точки зрения, например, таджикского правительства и правительств Центральной Азии, в которых демократические ценности до сих пор еще не до конца освоены или не до конца укоренены. Это были легкие деньги, которые можно было взять, а потом подумать, как это можно вернуть. Сейчас проблема в том, что мы много что сделали за счет вот этих китайских инвестиций и китайских, там есть инвестиции, определенная часть, и определенные, то есть это кредиты, в форме кредитов, и есть определенные гранты, невозвращаемые. Правительство всегда было заинтересовано получать больше грантов, чем кредитов, потому что понимало, что это нужно возвращать. Всех нас. Да, это все мы должны, и вот есть много, например, исследований и по Центральной Азии, Кыргызстан, Казахстан, население, например, думает, как мы будем расплачиваться по долгам. Это все-таки нагрузка.
Я не могу сказать точных цифр. Например, в Кыргызстане это 45 или почти половина ВВП. У нас чуть меньше. А вот для Киргизии они являются партнером номер один? Я считаю, что да. Потому что как это происходит? Больше инвестиций все-таки с точки и экономических отношений. Например, одно из преимуществ Кыргызстана – кыргызской экономики. До вступления, например, в экономический союз во главе с Россией был реэкспорт. Они много зарабатывали и много создавали рабочих мест в Кыргызстане за счет реэкспорта товаров, которые они импортировали. То есть перевалочная база. Да, в этом отношении перевалочная база, потому что они продавали то, что закупали, или перепродавали, и имели определенную маржу от этого. Они утратили это, хотя есть, например, другая база уже в Казахстане, но все равно то преимущество, которое было у кыргызской экономики, они утеряли. И резко стали недовольны. Да, они потеряли, вот если мы вернемся к экономической части, они не только потеряли хорошую возможность перепродавать и получать, на этом зарабатывать, но там же сложились и другие проблемы, которые не экономического характера. В том числе и экономического характера. Культурные вопросы, например, преследование кыргызов или казахов на территории, хотя они граждане Китая, этнические казахи или кыргызы, но тем не менее они чувство религиозной или этнической солидарности или другие интересы, не об этом не говорить, тут поспособствовали тому, что отношения между Китаем стали более натянутыми. Еще другой вопрос, который также волнует и население кыргызов, как и нас, это как возвращать долг. Вопрос, который мы можем говорить о так называемой китайской экспансии, культурной или военной, вот я или хотел политической. Спросить про экспансию. Являются ли вот эти вот гранты, вот эти кредиты, да. Мы для вас все сделаем, вы потом платите, неким видом экономической экспансии? Я не думаю, что они... Платить-то придется. Во-первых, обе стороны, когда подписывают соглашение, они знают условия. Если условия честны, мы можем не знать чего-то, учитывая, что, например, проекты китайские, инвестиционные проекты, они не совсем прозрачны. Но, тем не менее, этот проект не был навязан другой стороне. Обе стороны, понимая, какую выгоду они могут получить, соглашаются на это. Нам просто неизвестны определенные условия. Мы можем догадываться, и эта неизвестность порождает определенные слухи и страхи, что Китай собирается, ее политика экспансионистская через военные, через политические, экономические или даже культурные вещи пытается сделать страны региона, в том числе Таджикистан, зависимой от Китая, потому что Китай рассматривает эту зону как зону своих экономических интересов. Это правда. Но всегда нужно смотреть, было ли это же договор, как определенное соглашение, которое подписывают две стороны. И если одна из сторон, например, центральноазиатская, правитель Таджикистана или Кыргызстана или Казахстана, идет на это, оно соглашается, оно оценивает свои риски и рассчитывает, что не попадет риски или от негативной стороны этого соглашения возобладает над теми вещами, которыми мы пользуемся сейчас. Хорошие дороги, например, дешевая, я не сказал бы дешевая, но хорошие дороги или другие инфраструктурные проекты, которые мы имеем благодаря китайским инвестициям и китайским грантам. Но с другой стороны, если посмотреть вот сколько соотношение китайских инвестиций и грантов и других не китайских, то они превалируют, потому что китайцам это легче, условия не ставят, требуют взамен определенные ресурсы, либо требуют, чтобы контракты заключались с китайскими компаниями или нанимали китайскую рабочую силу не полностью, хотя бы большая часть, потому что Китай все-таки преследует свою цель. Все, что мы сейчас наблюдаем, из того, что сейчас происходит, например, в стране, Китай заинтересован максимально
задействовать все свои производственные мощности, чтобы не дать простаивать, чтобы сохранять тот темп экономического роста и давать возможность людям, гражданам Китая, зарабатывать. Для него, если не соблюдать эти условия, это довольно большой риск. И политический в том числе. А Таджикистан может перенять какие-то вот вещи, реформы, которые успешно, как я считаю, провел Китай? Я думаю, да. Попробую здесь, к примеру. Во-первых, чем, например, Китай интересен для нас, для всего мира, почему он, как ты сказал, из страны, которая не могла обеспечить плошкой риса свое население, они голодали или жили впроголодь. А сейчас мы видим довольно упитанных китайцев, что вообще не характерно. Это показатель благосостояния, роста потребления. Есть даже китайцы, которые очень высокие. Раньше такого не было. Благодаря новому меню, которое они могли позволить. Белковой пищи. В нашей стране как? Что мы можем сделать? Во-первых, то, что мы также, Таджикистан также постсоциалистическая страна, постсоветская страна, как и Китай. То есть мы принадлежим к определенному, имеем общее свойство, мы имели социалистический эксперимент. Возвращаясь к началу, что, например, развал Советского Союза, это был один из аргументов для китайского руководства, почему так произошло. И они старались не повторить этой судьбы. Приняли определенные меры, чтобы избежать такого. Поэтому это был один из аргументов пойти, например, в сторону рыночной экономики. Они еще больше делали. И в том числе и Индия. Они посмотрели, что другая крупная страна и перспективный лидер. А нам стоит пойти? Нам стоит. Китая. Во-первых, почему это интересно, я считаю. Свои границы для инвесторов, приходите, стройте. Только пусть работают таджики. Могут, почему нет? Если вы уходите с нашего рынка, это все остается нам. Почему нет? Нужно посмотреть, в чем было преимущество китайцев, почему они так сделали. Дешевая рабочая сила. Сейчас это не так. У нас до сих пор дешевая рабочая сила. У нас нет столько людей. Да. У нас нет столько людей, но мы можем работать хорошо и на... Есть и более мелкие или малонаселенные страны, скажем так, не мелкие, с меньшим населением, которые достаточно богаты. Европейские страны, например. Или другие ограниченное количество стран, которые имеют такое же схожее с нами население. Мы можем сделать... Почему он интересен? Потому что некоторые вещи схожи с нами. И мы можем это сделать. Почему бы не поступить так же, как, например, поступил Китай в начале своего пути? Но здесь возникают определенные вопросы. Будем ли конкурентоспособны, как, например, китайцы 10-20 лет назад? Готовы ли, например, таджики работать так же, пахать, как китайцы? Они очень трудолюбивый народ. И за малое вознаграждение. Раньше. Сейчас за малое вознаграждение они не будут работать. Потому что уровень потребления возрос. Их требования и потребности тоже возросли. Это довольно сложный вопрос, потому что даже сейчас мы говорим, что у нас безработица. Мы говорим, что у нас бедность около 30% или меньше. И люди говорят, что у нас нет работы. У нас есть работа, большая часть. Если посмотреть, анализировать, ее мало, но большинство людей не предпочитает на ней работать, потому что она неинтересна, платят мало. Понимаешь, так? То есть они могли бы на ней работать, но почему они не работают? Потому что они не согласны за эту сумму. 10, 20, 30 лет назад китайцы бы согласились за эту сумму, потому что до этого ситуация была еще хуже. И у них была перспектива, они видели рост. И еще вкладывали свои усилия, дальше инвестиции, время и так далее, и развивались. Что мне интересно в самом опыте Китая, что, во-первых, у них это получилось. И получилось, с одной стороны, спонтанно, потому что, несмотря на регулирование, страхи, Китай — это успешный пример, кейс, когда уменьшение регулирования приводило к росту благосостояния, к эффективности предприятий, к появлению китайского бизнеса и также возможности привлечения иностранного бизнеса, который очень хорош. А нет ощущения, что это, возможно, не колосс, который сильно, а просто мыльный пузырь, который может лопнуть? Да, есть такое предположение, потому что до сих пор Китай довольно ограничен в мало информации о реальной ситуации, потому что все равно
в силу исторической традиции. Недавно ситуация это показала. Какая ситуация? С пандемией. Да. Мало информации. Верно. И это как бы обвиняют или так вменяют вину в Китае, что и Китай понимает это. И почему, например, он помогал врачами бесплатно, оборудованием, масками. Он пытался этим как бы улучшить свой имидж. Как это слово называлось? Что? Китайское, я тебе, ты мне. Гуанси. Вот. Ну, гуанси немного другое. Это немного другое. Но тем не менее. Это мировой гуанси. Может быть. Мы вам болезнь, и мы вам врачей. То есть, смотри, есть предположение, что, например, темпы роста китайской экономики до пандемии или до определенных кризисных периодов были слегка завышены. У Китая есть довольно трагичный опыт завышения и искажения статистики, который в конечном итоге привел к голоду. Вот я к чему и говорю. Я объясню, как это произошло. Например, Китай, так же, как и последовательцы китайского правительства при Мао Цзэдуне, оно нуждалось остро в промышленных товарах, станках, металле и так далее. Это была аграрная страна. Всю жизнь эта Китайская империя была аграрной страной. И они выращивали рис и пшеницу. Основные продукты питания и сельскохозяйственный продукт, который можно продавать на экспорт. Просто, если смотреть систему, как это происходит, например, уровня уездов, властей, областей, провинций из центральной всей страны, то на каждом этапе количество, например, сбора урожая менялось в лучшую сторону. То есть каждый чиновник отчитывался, что в нашей провинции или в моей волости вот столько тонн пшеницы или риса, все хорошо. То есть рисовали цифры? Рисовали цифры, верно. Так не было. Потому что хотели показать свою работу, что они молодцы. Создавали вид эффективной деятельности. Верно. Это дошло до центрального правительства. Пекин думал, что у нас много риса, много пшеницы. Почему бы излишек не продать? Но излишков не было. Было то, что после этого мы увидели, что не хватало вообще риса, не хватало пшеницы. И возник голод. То есть там были много факторов. Даже если знаешь ту историю с воробьями. Эту историю. Да. Их сидят во вторник. Это легендарное первый месяц. видео. Нет, это не насчет. Нет, это я знаю про Северную Корею, воробьев, когда отстреливали. Да, первый год урожай был просто классный. Второй год все сожрала гусеница, и был на короткое время голод. И они вынуждены были завозить из США, из Канады, из Советского Союза воробьев, что очень удивили лидеров тех стран. То есть вот такие эксперименты, которые они хотели лучше сделать, но не получилось. Сейчас как бы научно горьким опытом они стараются делать очень осторожные шаги. Сейчас более осмелели, потому что имеют больше ресурсов, больше подушку безопасности. Они могут позволить себе определенно более смелые шаги, потому что имеют достаточно ресурсов, чтобы поэкспериментировать. Но, тем не менее, достаточно очень осторожно в таких вещах. Экспортируют или импортируют, скорее всего, технологии, людей, экспертов. И Китай занимает первое место, например, одно из первых, помимо, например, западных стран, как США, в привлечении иностранных умов. Дают хорошие условия для того, чтобы развивать одно из минусов, например, ты говорил про колосса, это колосс на глиняных ногах, это или реальный лидер, он до сих пор, например, отстает от нынешнего лидера в экономике и политике, это США, потому что США лидер в области не только производства, потому что Китай это все-таки до сих пор, и китайцы хотят уйти от этого. Это мировая фабрика. Так и есть. Но, тем не менее, последние новости, например, в области, например, высокотехнологических индустрий, это, например, Huawei, Xiaomi и так далее, они имеют хорошие. Не вопрос, как это они сделали, даже путем достаточно нечестных, например... Копировали, скажем так. Да. Они копировали. И сейчас есть такая даже теория, что
Не нужно изобретать велосипед, делать то, что даже может копировать, как успешная страна, просто может ее адаптировать. И не страдать угрызением совести из этого. Ну, я думаю, мы к Китаю еще вернемся, потому что тема довольно-таки обширная, широкая, и пройти ее за час, за 40 минут невозможно. Я согласен с тобой. Вот. Так что всем пока, до новых встреч. Пока.